Здравствуйте, можно вас на минутку? Конечно. А вы можете ответить на один вопрос? Что вы думаете про правый сектор? Ну, скажем так, это организация из, может быть, из патриотов, националистов, которая борется за правду. Все самое хорошее? Это замечательные люди, которые помогают нашим обыкновенным гражданам. Единственная реальная сила сейчас в нашей стране, которая может что-то изменить. Ребята занимаются реальными делами, неподкупные и честные, и борются за свободу нашей страны. Хороший хлопцы. Я говорю честно, это хороший хлопцы. Ну, хлопцы молодцы, поднимают народа трошки боевой дух. И я кажу, что они все правда кажу и выполняют то, что кажут. Главный сектор, да и все правый сектор неоднозначные, мои мнения неоднозначные. Как бы вроде положительное дело а делают, с другой стороны очень много у них правонарушений антизаконных. Я думаю, я их знаю давно про них, вот так и у нас охраняют они тоже в нашей палатке, при нам, мы с ними сотрудничаем. Только хорошее мнение. Про правый сектор я могу сказать только очень много хороших слов. Ну, по-перше, мы знаем, что это одни из самых смелых бойцов, На фронті, які не раз доказували те, що вони патріоти своєї батьківщини і що вони ніколи її не здадуть і не зрадять. Ну, на що вони нормально гнали б'ється. Що ви думаєте про правий сектор? Я не знаю, хто вони такі. Ага, хлопці, хлопці воюють, добиваються, кладуть своє життя. Хай їм Бог допомагає. Дякую.